Что? Что такое? Ты понимаешь, что про тебя написано, что ты попрошайка? То есть ты хочешь есть, да? Есть хочешь? Но не могу тебя порадовать. Вот как, да? А вот написано про нее, что она... Не верите ей, она попрошайка и так далее и тому подобное. Так что кошке помогать не будем. Вот, еще раз посмотрим на эту актрису. Актриса,